министерства было половое воспитание, как и у вас. И поэтому у нас этого не сейчас было. изменено что-то, начал задумываться президент и так подобное. В Москве, в более Москве, в Москве тоже не было. Ни в техникуме, ни в институте у нас такого не было. Потому что когда заканчивал институт, у нас не было полового воспитания, вместо этого у нас была политэкономия. Нет, тут с меня снимали. Я тоже, сколько жду, меня никто никогда, не А вот кстати, у нас волос. такой вопрос подняли. Как вот у вас вот, обучение вот, учителям детей, объясняется именно за половое воспитание, как такое. Пользует... Да нету такого, вы поймите. Проблемы нет у них там. Моему ребенку. Спокойно его. живут и все. Возьм, возьмем это младший сына. Было три годика. Я его забрал в садик. Он покушал, задает вопрос, пап, я где взял? Откуда я взялся? Я говорю, «У тебя мама в роддоме родила. Ну, чтобы ребенку было понятно. Все, он повелся, пошел. На следующий день я его забирают с садика. Вы знаете, что ваш сын там сказал. Что, дети обсуждали, кого АЭС принес, кого на базе купили, кого в капусте нашли. Он говорит, дураки вы все, нас мамы в роддоме родили. Я говорю, ну а что ты сказал? И все, после этого вопросов ребенок не задавал. Ему не соврали, ему сказали честно, тебе мама выгодно. Больше вопросов не было. А вы знаете, почему сейчас этот вопрос не возникает воспитанию? Потому что сейчас его везде насильно. Конечно, извините, там и прочее. Чем да вы нет? поймите, раньше, не раньше, раньше, все семьи, семьи, родители с детьми ходили вместе, купались в бане. Понимаете? С малолетства. Взять даже советские времена. Папа идет в городскую общественную баню, он с собой дочку взял. Она знала, в баню для того, чтобы Она помыла. Она видела там кучу мужчин, ребенок. Для нее Раз она с папой пришла в баню два, три. На десятый это то же самое, как трамвай проехал по улицам. Мама сына водит в баню. Ему три годика, четыре, пять, семь. Ребенок, все, нормально к этому. Он уже смотрит на женское тело как, как на что-то красивое. Такие дети уже никогда там за братьями, девочки или мальчики за сестрами или там за мамами, за тетками в ванной не подглядывают. И проблем у них нет. И ни проблем никаких сидеть. нет. Потому что они видят красоту человеческого тела. Типа. Такие дети, придя в музей, видя картину Афродита, рожденная из пены морской, они будут обсуждать как солнце переливается в краску, как художник изящно передал форму и красоту женского тела. А те, кто в чопорных этих условиях политарских воспитывался, вместо афродиты будут видеть только голую бабу. О какой культуре там можно говорить? То есть, то ли славянская чистота природная, раньше показывают сейчас Ой, смотрите, кинохроника, Николай II был нудистом. Он голышом со всеми вместе купается. Николай II был в природе. Тогда не было ни купальников, ни плава. Все купались вместе голышом. А нудист... Это человек, который ходит по пляжу и нудит, где моя одежда, кто съем мою одежду. Понимаете? природе люди были и воспитывались, и совершенно другое отношение было, природное. А тут вводят под спутно одну из заповедей иудаизма. Не обнажи на коты ближнего слоя. Скоро я не удивлюсь, потому что у нас в Омске уже вместо обычного района уже хасид появился что скоро будут вводить, что в баню ходить в длинной рубахе до пят. Каждый моется в отдельной кабинке. Ну, Хоть... Эти-то заповеди иудаизма, они же где прописаны? В Библии. И никто не задумывался, почему в одной книжке два вероисповедания. Тора и Танах составляет Ветхий Завет, то есть иудаизм, и Новый Завет четырех Евангелия и письма. Это христианство. Почему? Как бы две противоречивые, две конфессии в одной книжке. Иудаизм и христианство. Вместе это иудиохристианство. Что тут такого? Поэтому не стоит удивляться, когда лекции второй... 13 ноября 1991 года, обращаясь к раввинам города Нью-Йорка, заявлял «Шалом вам, братья, во имя